там? Начинайте без меня. Не люблю морковные торты. Эй, зацени. Под ним уйма дождевых червей. Все, мне пора, потому что я занят. Мне пора, пока. Итак, детка, на чем мы остановились? О, нет. Да что они вытворяют? Эй! Эй, там опасно находиться! Эй! Эй! Что? Уходите оттуда! Там небезопасно! «911, что у вас случилось?» Любопытство сгубило натуралиста.